Севастопольці впевнені не знайти міста, яке б мало стільки принад, як їхній рідний Севастополь. Не дивно, що саме тут було обране місце для одного зі створених в Україні хоспісів. Оспис, слово новое для нашего общества. Что правда, их уже охрестили домами смерти. Прикро. Для меня музыка, вот до того, как я даже заболела, означало все. Я играла в барах, я занималась людьми вот так вот на уроке. И так, и бесплатно, и бывали моменты, когда, когда не было денежек. вот я что-то так ну, разочаровалась во всем, как Лермонтов. Вот. А зря. А сейчас я совсем по-другому смотрю. Вот сейчас, в данный момент. Просто реально рада рад, радует то, что раньше бы вообще тоже внимания не обратила на это. Юлечка поступила с злоякостным утворением молочной залы. Дуже пізне звернення. Не просто дуже, надзвичайне пізне звернення. Прогноз для життя не, не було приємно. Можна сказати, залишилось пару днів і жити. Як стверджує енциклопедія, хоспіс Медичный заклад для того, чтобы полегшить останні последние дни жизни пациентов. Сюда попадают люди из разных прошарки суспільства. Наша героиня Юля, пианистка. В иногда сиди на балконе. Он немногословный очень, Он сильно болеет или разговаривает. Ну, Понімав дежур згляду ніхто друга вже. На балконі вечером там закат такой красивий. Кожен раз закат. Ще з утра відкривається війни, балкон з утра відкривається теж. Останнє бажання у Юлі було Хочу зіграти для доньки. Ми виконали її прохання. она все время плачет, у нее маленькая девочка, пять лет. Вот она очень хочет ее видеть, и ну, больше еще, может быть, вот за ребенка она переживает, что вот как ребенок один наступила. Высохли цветы и глядят уныло голые кусты. Туча небо кроет. Я дальше уже не помню. Проблемы у тех, кто живе и працює в таких закладах, дуже схожі. Часто бажання найпростіше – вижити серед злитнього. Наше общество не очень щедро до тех кому не посчастило в этом жизни. Стас попал к нам в один из осенних дней. Четыре года назад в этот день шел дождь. Была как бы такая умиротворенная ситуация в больнице. И тут к нам привозят Стаса. Стас выглядел очень одиноким, испуганным парнем, который не знал, что его ожидает. У Стаса физические изменения, связанные с поражением нервной системы, травматического и токсического характера. То есть раньше он употреблял наркотические препараты или препараты, которые сходны с наркотиками, которые повлияли на его состояние нервной системы. Поэтому он плохо передвигается и плохо разговаривает. Из-за этого он ограничен своих, своей адаптацией во внешнем мире. Ось смотри, виміряв, mm -hmm. ти, там дно виміряв, скоко, там подимеш, там є чим подимати. Ось таким бабаєм, поняли? Отаким. Mm -hmm. До дна. Щоб поплавочек тільки терчав. Ну, ті покаже. А потім ти отак ти закидаєш, ні, ти руку ти, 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 ти візьми так, що підлокоть, а так буде вдобній. І от закидай, пробуй, і так і ти вдобно буде закинути неї, зараз, приміру. что есть какие-то изменения в худшую сторону, но еще и у него есть шанс пожить в этом. Впереди мы думаем, что несколько лет жизни есть. Единственный человек, который его любил, это был его дедушка. Он ушел из жизни прошлой зимой. И больше как бы никто его не понимает. Они вспоминают его ошибки, они не могут простить ему эти ошибки, родственники. И поэтому вот как-то вот такая вот недоговоренность, недоразумение такое в жизни очень тяготит его. Потому что он хочет общаться с родственниками. Но такого не происходит. Стас одинокий человек. были грустные мысли, у него даже были мысли, связанные с самоубийством. Были такие моменты в жизни. И мы тогда пытаемся как-то просто найти ему занятие. Больница для него стала большой семьей, поэтому наши сотрудники и даже волонтеры, они заменили ему родных, они заменили ему друзей. У Стаса есть друзья в виде пациентов нашей больницы. Но очень Достаточное количество людей, которыми, с которыми он общался, с которыми дружил, с которыми он делил, можно сказать, и свой обед, и свои сладости, и свой досуг, уже ушли из этой жизни. Держава экономит на всем, даже на знеболювальних препаратах, без которых у богатых пациентов жизнь стає нестерпним. Разные доли приводят людей до хосписів. Ну в сердце Стаса не заглянешь. У него есть девушка, которую он ходит на свидание. И иногда в тайне от наших сотрудников больницы убегает к ней на свидание. Она недалеко от больницы работает. начал мне буквально последних месяца два он мне начал именно присылать сообщения. Сообщения в стихе. Красиво он пишет. девиз жизни «Так будет не всегда». Это девиз придумал он сам. Пришел, попросил на... распечатать его на компьютере и повесил этот девиз у себя на двери. И это девиз, который движет его в жизни, наверное. Вы не всегда все для надежды. Что все повар.

Там герої фільму говорили, що коли людина переселяється на небо, вона більш за все любить дивитися на сонце, яке сідає у воду. Це справжнє щастя, он очень любить воду, он лючень любить простор, но любить річку, он очень любить море. І таким образом він не свободу, чувствує то, що здоровий чоловік, не обмежений человек своїм своїх фізичних возможностях. Можливо, саме через згадку про той фільм Стас попросив нас покатати його на човні по морю. Під час прогулянки Стас дивився тільки на сонце, яке сідало в море. Дитячий хоспіс у Санкт Петербурзі вважають зразковим, ми не будемо коментувати події. Дивіться самі. Наш хоспис — это осуществление мечты нашего генерального директора протерея Александра Евгеньевича Ткаченко. Он мечтал создать волшебный дом для детей, где бы жили или получали необходимую помощь тяжелобольные дети, и он это сделал. На протяжении первых, наверное, пяти лет мы создали команду людей, мы смотрели, как работают подобные организации за границей. Мы посещали детей, и для каждого ребенка вырабатывали какой-то свой подход. Беседуя с родителями и самим ребенком пытались понять, что наиболее нужно каждому конкретному ребенку в каждой конкретной семье. И, В общем, наверное, вот из этих вот маленьких программ, которые помогали жить ребенку, несмотря на тяжесть его состояния впоследствии потом и родилось такое вот единое целостное видение того, что же нужно в учреждении, которое будет комплексно ухаживать за детьми и их родителями на стадии, когда лечение или нахождение в лечебном учреждении нецелесообразно. Дети это ангелы на земле, как я считаю. А нашим деткам выпал страдать, поэтому они вдвойне нуждаются в радости, они вдвойне нуждаются в счастье. И мы создаем им эту радость каждый день. Медицинские работники, психологи, социальные педагоги. Мы в больнице уже, он большой нас не берут в реабилитационный а здесь он в восторге, по крайней мере. Как вот просто по его, он не говорит, но по его вот всем эмоциям, все вот это вот видишь, что, по крайней мере, едет с удовольствием. Мне кажется, здесь все является ключевыми точками абсолютно. Это и наш рецепшн, и даже улыбка охранника, когда люди приходят, да, и убранство наших палат. Мы уже говорили о том, да, что нашим деткам мы хотим дать самое лучшее, все, что есть в нашем мире самое лучшее. Поэтому большое внимание уделяется дизайну, интерьерам оформлению палат. Палаты у нас все разные. В палату заходишь, это действительно комната для ребенка, в которой он себя чувствует уютно. Есть уютные кресла, в которых мамы могут отдохнуть. Телевизоры, которые они могут посмотреть. Они могут уединиться в каменном зале. Ну, в общем, мы стараемся, чтобы было чисто, уютно, красиво. Замечательная книга, которая называлась «Боль другого», не чужая боль, не боль чужого человека, а боль другого человека. И вот сотрудники хосписа очень тонко, очень чутко чувствуют боль другого человека, всякого человека входящего сюда. Дети действительно задают иногда вопросы очень прямо о том, почему я не могу ходить. То есть вопросы, которые касаются его состояния. Вопросы о том, когда он делится своими страхами, останется ли он на всю жизнь инвалидом, сможет ли он вообще когда-то ходить, сможет ли он вообще выжить. Они на самом деле иногда не ждут ответа. Они задают вопрос, смотрят тебе в глаза. И если они видят, что ты готов дальше отвечать, они говорят, я не хочу об этом говорить, и уходят. То есть им очень важно просто поделиться и просто произнести вслух, да, если так можно сказать, легализовать свой вопрос. То есть показать тебе что они знают об этом, что их это волнует. И понять, насколько ты, как другой человек живой, да, готов их услышать и готов об этом говорить. каждый ребенок, да, он о чем-то мечтает. Каждый ребенок, он верит в что-то. Каждый ребенок верит в сказку. И детки, они живут в окружающем мире в таком, какой они сами себе создали, какой они сами себе представили. Мы стараемся списаться в их мир и стараемся, чтобы дети действительно верили в сказку, верили в чудо. Но ну, иногда помогаем им эти мечты осуществлять. У нас есть проект «Мечты сбываются». И э, любой э, ребенок, болеющий тяжелым заболеванием, недугом, может послать свою заявку на этот сайт. Либо кто-то из близких или знакомых, даже врач, который знает о, о вот какой-то заветной мечте ребенка, он может послать эту заявку. А, вот, все очень корректно. Мы указываем только э, имя, диагноз и, собственно, саму мечту и краткую характеристику ребенка. была девочка, которая хотела быть принцессой. Она провела день как принцесса, провела его в лимузине. У нас был мальчик, который мечтал встретиться с генералом. Ему привели настоящего генерала, ребенок был счастлив. Вот. У нас есть детки, которые мечтают провести день со знаменитыми актерами и актеры идут навстречу и приезжают к нам. Одна девочка очень мечтала о поездке в Париж. Она настолько о ней мечтала, что она ее даже не проговаривала вслух. Совершенно случайно, вот край мух, я услышала у мамы об этом ее желании. И мы помогли его реализовать. Это был такой вот очень счастливый момент даже для меня. Мы стараемся, да, что-то сделать и для родителей. То есть, находясь, ну, ребенок здесь или там у нас на учете выездной службы, мы работаем не только с ребенком, но и со всей семьей. То есть, для нас важно, чтобы у мамы было хорошее настроение, там, у пап, у бабушек, дедушек, братьев, сестер. И поэтому мы максимально стараемся работать со всеми членами семьи. Машина у тебя не дорогая, классный. А зачем тебе машина? ты зачем? Если будет далеко? А? А? Автобус, троллейбус? Не ты раньше наступления этого момента мы должны жить несмотря на болезнь несмотря на тяжее состояние и вся идея хосписа в этом и состоит